Шановні колеги, сьогодні бачите, буває, до нас, незважаючи на свою заклад, завітав міністр охорони здоров'я. На жаль, нас дуже мало часу було показати наш заклад, розказати, тому що в ще є велике називання. Так що я прошу вас, пане міністр, до слова. Приветствую всех большое спасибо, что пригласили. Я услышал. Я не знал, что такое что существует такая больница, где быстро мы сейчас шутили локальный коммунизм, где все работает бесплатно для людей. И надо было обязательно прийти посмотреть. К сожалению, было очень мало времени, но очень интересно, как это все выстроено. Я очень часто говорил, что качество медицины и состояние медицины намного зависит и больше зависит от местных властей, чем от другого. И здесь видно, насколько местная власть интересуется в том, чтобы медицина была на уровне, чтобы у врачей было нормальное условие работы, то, что мы помогают и финансово, по ремонту, там, по аппаратуре, и еще оплачивают услуги для населения. Это просто ну, прекрасно. И надо, чтобы максимально диражировать этот опыт и показывать, как, как возможно найти деньги и как возможно эти деньги правильно потратить что сейчас мы начали в этой на неделе кампанию по иммунизации по полио, и в рамках этой кампании мы разъезжаемся, и я и, и мои замы по всей стране стараемся уверить людей, что это нужно делать, потому что Украина как европейская страна не только из-за того, что взяла обязательство быть полио-свободной страной, а просто из-за того, что мы должны думать о будущем наших детей и мы хотим, ну, ну, чтобы эта компания прошла хорошо, правильно, чтобы максимальное количество людей пришли в кабинеты, получили ту вакцину, которая является очень качественной. Я даже не знаю, как так, так еще заверить, Но это еще для меня хорошая возможность увидеть в целом состояние ситуации в правоохранительной стране. Я очень рад, что здесь у вас ну, вот, такая прекрасная клиника и нет, вас всех, которые здесь работают, людей, которые здесь живут, и, естественно, власти, которые так заинтересованы. Спасибо большое. Я надеюсь еще вернуться в новый раз и показывать другим вот этот пример, как, как это можно вообще выстроить и построить. Мы сдали, только на 2 минуты я забежать, но у нас ждет курдинатор, и потом еще 300 реакции и два таких две встречи, которых нельзя не забежать. Спасибо большое.